Hallo, с вами опять я и Лимонка. Мы продолжаем играть Once Human. Эра иных. У нас сезон этот, получается, зациклен только на иных. Я думаю, сами уже увидели, что сам персонаж у нас здесь не очень сильный, потому что нет той хорошей брони, которую мы покупали. И то же самое с оружием. И, в принципе, здесь весь смысл заключается в том, чтобы нам помогали наши иные. Поэтому их нужно развивать, их нужно отлавливать. Но, в принципе, очень интересно. Я много часов уже наиграла сейчас в этом сезоне. Мне нравится. Что хочу вам показать, я уже и скрещивала иных. Так, и у меня получилось кое-что очень интересное. У меня, смотрите, я скрестила, в общем, двух вот этих вот зайцев, более такого высокого уровня, и скрестила с мишкой. Он у меня теперь на медведе, короче, скачет, этот заяц. Прикольно так получилось. Но в арене, когда вот в бою я посмотрела, я забегала на арену с ним, и он только изначально появляется вот на медведе именно, а потом уже, когда начинается бой, и медведь исчезает, и он как обычный заяц там бегает. Было бы, конечно, интересно, если бы сделали, всю анимацию вот так вот, чтобы он на мишке сидел. Так, обнаружила еще пару вещей. Возможно, многие из вас это не знают. Есть, проблемы с отловом иных, с некоторыми. Например, это волк. И вот эта вот дева. Ее тоже не так-то просто поймать, но я сейчас объясню, как это делается. В принципе, это несложно. Сейчас перейду куда-нибудь и подключу вас опять. Я перешла на арену горячих источников, и здесь неподалеку есть место, где появляется вот это вот дитя ветра. Так, здесь, по-моему, Мишка еще где-то был. Где-то тут еще Мишка бегал. Я не вижу. Так, ладно, поехали. Не долетела. А еще знаете, что я нашла? Еще я нашла леопарда. Здесь где-то должен быть. Ах, лягушка, уйди. Уйди. Народу много играет. Видимо, его отловили. Вот он прямо здесь где-то появляется. Сейчас покажу, где это на карте. Я уже несколько штук их поймала. Они бегают у меня по территории. Не вижу его. Так, вот сейчас покажу вам это место. Вот они, арена горячих источников. И вот здесь вот это место, вот здесь появляется леопард. И здесь же дева. Я сейчас попробую ее вызвать и показать.
как ее лучше всего отлавливать. А, вот и леопард. Здорово, здорово, дружище. Угу. Покажу. Кстати, как животных можно тоже отлавливать. И их тоже надамажить надо. И так, игла. Игла у меня наготове, да? Сейчас. Надамажить надо, в общем, чтобы урон ушел. Видите, там вот белая линия, вот это вот есть. Надо, чтобы урон ушел вот за эту белую линию. И потом можно его будет поймать. Главное не убить. Главное мне тебя не убить. Так, видите, ушло за белую линию. Так, ща. Кидаем иглу. Захватить животное. Все, он мой. А этот домик, кстати, я здесь поставила территорию еще с другого моего персонажа. Я здесь кислоту фармлю. Поэтому поставила его на загрязненную территорию. Так я не играю, просто чтобы место было, в общем. Так, окей, леопард тяжелый. Сейчас я его в машину закину, чтобы не забыть. Так, где ты у меня? Класс А. Неплохо так. Так, ладно, я хотела показать, как поймать Дитя Ветра. Для того, чтобы нам Дитя Ветра поймать, нам надо, чтобы рассудок ушел где-то на 20-30%, ну, чтобы оставалось всего. Так, лучше всего поставить здесь, конечно, лагерь, ну, чтобы была точка возрождения рядом, потому что, ну, они сильные. Она будет нас убивать. Ну, сейчас попробую, подожду, посмотрю, как будет. У нас, в общем, рассудок должен уйти. И когда снижен сильно рассудок, она, в принципе, и появляется. Так, что у нас тут 16? Так, сейчас пойдет вниз, в принципе. Здесь, видите, здесь есть Дигби. Иногда побегать надо у меня, я не знаю, бывает, что вот даже вот так вот по 5 минут бегаю, пока она появится. Так, ну все, у нас критически, в принципе, рассудок упал, и она должна появиться. А вот она. Вот и она. Дамажим ее и... Быстро появилась, хорошо. Я вот не знаю, если я сейчас рассудок, допустим, подниму, я не знаю, останется она или уйдет. Поэтому я и ставлю лагерь для того, чтобы возрождаться постоянно поблизости. Ну, потому что она все-таки сильная. Хотя здесь у нее не такой-то высокий уровень, но она меня убивает. Там она где-то должна быть. Вон она.
Так, ну мне в принципе 5-го уровня. Сейчас я... Ой. Засранка. Не успеваю даже. Смотрю, что у нас. Да, 100%. Ух ты. Иди сюда. Улема. Угу, готово. Ага, тут еще одна. А чё я машину-то вызвала? Так, ну, захват удался. Нет, это и 10%. И я не знаю, сколько, ну, подряд я 3 отлавливала. Вот они появляются и появляются без конца. И вот именно надо, чтобы рассудок упал. Иначе она не поймается. Ну, вернее, она не появится, если не будет рассудок низкий. Так, вернулась я домой. Так, посмотреть, что я там поймала. Да. Чё ж не та? Да, вот она. Нет. Там 4 скилла было у нее. Вот она была. 4 скилла, да, у нее было. Ну, они у меня, конечно же, посильнее уже есть. Но 45 уровень я могу показать, где я отлавливала. Но это очень тяжело. Их, ну, действительно очень тяжело отлавливать. Так, где это было? Да. Здесь у нас арена желаний. Это уже северная часть. И левее от арены желаний, вот это вот башня телепортации Гринфилд. И вот здесь вот на дороге она, ну вот здесь вот она где-то на дороге и появляется. И там, ну там рассудок жестко падает. Там загрязнение очень сильное и очень быстро падает рассудок. Да, и 45 уровень. Очень-очень сложно ее отловить, но у меня получилось. Я их несколько уже поймала. Тоже с довольно-таки хорошими скиллами. Вот она. Псипуля, псилуч. Очень сильное они варенье. Так, мишку еще раз вам показать. Так, где ты у меня? Ну-ка. По-другому сделаем. Мне, кстати, его надо будет поменять. Не мишку, а зайца. Вон оно, видите, как выглядит. Прикольно, конечно. Так, тебя я хотела сменить. Так. Да. Тебя я сюда засуну, ты у меня посильнее будешь. Что еще хотела сказать? Я частенько забываю. Сама частенько забываю. У меня здесь уже 50 уровень. И я, по-моему, до сих пор еще комиссию не взяла здесь. О, точно. Не забывайте, потому что дается очень много опыта, ну и немножко энерголинков падает. Вообще вот эти вот квестики, комиссии, их действительно стоит делать, особенно если вот в начале, если когда уровень нужно поднимать, оно... И они несложные. Так, 3 желания загадать. Но это без проблем. Кулинария готовлю я очень много.
Построить спортзал. 10 частей поставить. Ну окей, тоже сделаем, тоже возьмем. Так, быстрое оживление. 3000 километров проехать. Это много. Победить 20 диких девиантов. Ну, это тоже не проблема. И я это частенько делаю, потому что с них тоже лут неплохой падает. Так, все получается 5. Да что ты? А нет. Что у нас еще есть? Так, слияние. Тоже, в принципе, тоже можно бы взять. Так, ладно, три слияния сделаем. Окей. Так, я перешла. Сейчас покажу. Вот у нас здесь Блэкфилд. И вот чуть выше по карте есть башня телепортации. Туда я обычно перехожу, чтобы отловить волков. Они здесь неподалеку есть. Нет, не то. Я не помню сейчас, какой здесь уровень. Сейчас посмотрим. Угу, вот он. В общем, чтобы его отловить, его убить сначала надо. Я вижу здесь 5 уровень, только не страшно, нормально. Так, давайте-ка я вот этих убью, чтобы они не мешали. Чтобы вы мне не мешали. Так. Его убиваем, и появится его тень. Видите, его тень появился. Появился тень. Ага, появилась тень. Так, но я стрелять по нему не буду, потому что я могу его быстро убить. Он слабенький. Я покажу сейчас на карте еще где-то есть поблизости 22 уровня. Троечка уже могу поймать его. А чего ты убегаешь от меня, дружище? Ладно. Это слабенькие бомбы. Их не жалко. Стой! Куда пошел? Иди сюда. Так, поймали. Так, сейчас я покажу. Где-то было здесь место еще поблизости. У меня я отмечала. Да. Так, как бы вам это показать получше, наглядненько, чтобы было. А, ну получается горячие источники и прямо вниз по карте. Вот он здесь. 22 уровня они здесь. Тренажерный зал. Вот сюда можно, в принципе, тэпнуться в тренажерный зал и доехать здесь волка забрать этого. И, кстати, эти волки, они так, в принципе, я не знаю, я не пробовала их на арене, но я видела многие ходят на арену с ними. Я сама не ходила, но знаете, что ими еще и можно делать? Брать их для слияния. То есть не нужно специально покупать вот эти вот карты. Так, где они у меня были?
Не нужно за них деньги отдавать. Можно просто вот волка вместо карты закинуть. Для того, чтобы достигнуть там 100% какого-нибудь скилла. Но это нужно пробовать, смотреть, в общем. Нашла еще место, в общем, с волком 22 уровня. Сейчас заберу его и покажу, где он есть. Так, не убить бы тебя совсем. Так, троечкой смогу поймать? Да. У него 2 скилла. 1 основной скилл и 2 дополнительных. Прикольно. Так, этих забрать. То леопардов развела, и мясо надо. Красивое дерево. Вообще карта красивая, мне очень нравится. Местечко вон нашла бабочки, вот эти вот разноцветные здесь. Они обычно красные везде, а вот я смотрю здесь 2 разноцветные такие летают, прикольные. 22 уровень. Ну там и красные вот эти обычные есть. Сейчас покажу, где это. Так, ну вот получается здесь рядом с волками, где волки 22 уровня, я показывала. Вот они, горячие источники. И опять же вниз по карте. Здесь ящик этот тоже поблизости спавнится. И здесь же и бабочки эти есть. Тэпнулась на зимнюю карту, он стоят, караулят меня. Эй, ты, чувак, как-то не так стоишь. Ну-ка встань правильно, чё ты задом кверху. Так, ладно. Поедем наверх в горы. Так, нет, не хочу я вас убивать. Лучше я убегу от вас. Господи, сколько этих дикпи здесь. Показать вам, может, где это. Если вам интересно. Опять уже кто-то прибежал. Это зимняя карта. Ойдерсад. Уйдите, отстаньте от меня. Заразы. Так, я хотела наверх. Здесь много. Ну вас нафиг, короче. Ой. Эти-то камни не разбиваются. Идите. Это заразы. Покажу сейчас, где я на карте нахожусь. Красота какая. Так, надо стрескать чего-нибудь от холода. Похлебка на любую погоду. Отличная штука, кстати.
Советую ее делать. Так, где я на карте нахожусь сейчас? Покажу вам. Так, ну вот здесь у нас статуя желаний. Вот это вот гавань Фискуса. Фискура. Здесь у нас это вот башня телепортации. Так, и вот здесь вот я, короче, стою. Здесь есть очень интересная штука, что я хотела вам показать. Кстати, по этим статуям. Я уже на всех статуях побывала, могу вам показать. Вот покажу вам коротко, где какие эти иные есть. Какие девианты, где у нас скрываются. То вот это вот арена желаний. Вот у нас такие. Тут обезьянка, щелкунчик и зеркало это или как он? Ловец снов, по-моему, или как он называется. Так, потом здесь у нас конфетная фабрика. Я думаю, вам видно, да? Думаю, что да. Так, вот это вот еще. Вот здесь уже более интересно. Здесь камера есть. Ну, это 43 уровень, и я скажу, там очень сложно. Я была там, я там уже забрала тоже пару камер, и сложно, очень сложно там. Здесь это пирамида и зеркала. Зеркала, они жесткие. Ну и вот сама я где камеру свою взяла 46 уровня. Гавань Фискура. Так, ладно, погнали. Так, здесь у нас зипка есть. Поднимемся наверх. Так, я теперь думаю... Нет, нам еще выше нужно. Еще чуть дальше пройти. И подняться второй раз. Здесь нас уже встречают. Так, нет, ну-ка я... Так вот сделаю, чуть-чуть накидаю вам. Они уже, думаю, сами разберутся. Так. Ух ты! Так, где там мои помощнички? Они с тем еще не разобрались или что? Эй! Вам почему так долго надо? Господи, ладно. Пусть они разбираются. Покажу, вот ящик стоит. И достала я... не дают достать. Здесь
Один раз мне здесь попалась вот эта вот ну, бомба для захвата 5 уровня. Я первый раз сюда, когда прибежала, нашла. В общем, находите где такие ящики, знаете, в них бомбы для захвата. Так, ладно, что... Эй, что хотите сказать, что я сейчас умру? Жесткие, жесткие ребята. Ничего себе, сколько ему надо. Он еще исчезает. Я попробую просто ее забрать и... Так, ну это был, по-моему, 2-й уровень. Ничего себе, они справиться не могут. Но обычно я, когда здесь бываю, я пробегаю к ящику, забираю бомбу и бегу отсюда. Так, ладно, побежали. Побежали, пока нам не наваляли здесь. Там туннель еще есть интересный. Я в него тоже заходила уже. Тоже стоит туда сбегать. Но опять же, это высокий уровень. И жесткий противник здесь. Есть туннель вот этот вот леденючий весь. Сейчас, по-моему, огребусь. Идите. Идите. Ой. Не, ну жестко, конечно. Еще и на месте стоять нельзя, потому что здесь всякие какашки в меня кидают. Ой. Все мимо. А ты куда? А, господи. Что-то странно, он как-то на заднице проехал к нему. Ладно. Чё странно, они как-то катаются. Ну, иных, вот смотрите, я их уже сколько времени прошло, как я их выпустила, и мобы здесь вроде бы жесткие, но они долго, так довольно-таки долго держатся. Все? А нет, по-моему, конца и края не будет.
И хватит какашки в меня кидать. Сюда я вообще бегала для того, чтобы ковозим собрать. Все. Так, ладно, разбирайтесь с ними. Я пойду посмотрю, где что есть. Вот видите, бочки вот эти вот стоят. Так, темно, ничего не видно. Ой, это зипка, интересно, куда? Ого! Спуститься вниз, посмотреть, что там есть. А, ну я была уже здесь, я так спрыгивала сюда. Видите-ка. Кислота всегда нужна, нужно кислоты набрать. Так. Господи, попасть не могу. Так, ладно. Ой, это кто? Ага, тут с вертушкой опять с вентилятором на голове. Очень темно как-то. Так, где это мы вышли? А, ну это мы ниже. Уйти отсюда. Ой, что наваляют мне. Так, что у нас тут есть?
Ха, заморозили. Так, чем-то швыряют меня. Непонятно. Ну, что-то они как-то не заканчиваются прям. Так, ну ладно, погнали отсюда. Ну, в принципе, то, что я хотела показать, я показала. А, это опять наверх меня. А, ну-ка, давайте туда спрыгнем. Ящичек стоит. А ящичкам мы всегда рады. Ой, идите. Ой, идите. Так, все, уходим, уходим, уходим. Еще бегут за нами. Вообще надолго хватает иных для боя. А не, ну нафиг. Короче, они это самое. Не отстанут от нас, я так понимаю. А здесь эти, господи. Это что у нас? Ой. Ага, приехала. Приехала. Пусто все. Что такое? Ничего нет. Так, ну да ладно. То, что хотела показать, по-моему, все показала вам. Если есть какие-то вопросы, задавайте, спрашивайте. Если что-то поподробнее нужно будет объяснить, сниму видео. Ну, и буду прощаться с вами на этом. Если вам видео понравилось, подпишитесь. Мне это поможет, меня это немного, ну, меня это поддерживает, и как бы желание появляется больше видео снимать. Буду с вами прощаться. Всего хорошего, любви, добра, удачи и всем пока-пока. До следующего раза.